Всем привет! Сегодня я расскажу, когда выйдет редкий гомункул в МСМ. Поехали! Как вы знаете, скоро пройдет уже полгода с прошлой формулы жизни, и поэтому, скорее всего, должны добавить редкого гомункула. Это должно произойти на фестиваль «Ура», который начнется в середине декабря, скорее всего 13 числа. Также расскажу про ДОВ. В игру добавили призматическую чехарду, вот и ее анимация. Спасибо за просмотр. Пока.